во имя Отца и Сына и Святого Духа. Сегодняшнее воскресенье, евангельское чтение воскресного дня – это притча о том, как Господь призывает на вечер и Главный такой лейтмотив – это последняя фраза этого евангельского чтения. Много званных, но мало избранных. И вот как действительно в притче Господь показывает, что каждый может по-разному отнестись к времени собственной жизни и к тому, что ему даровано. Все призваны, особенно тех, кому, кем кому посылается раб, но каждый находит для себя оправдание. Один говорит, что не могу прийти, кто-то женился, кто-то купил село, кто-то купил голов. Множество причин, и казалось бы, они имеют вес с точки зрения земной жизни. Так порой мы, когда гневаемся на людей, если смотреть только с позиции земной и с позиции собственного эгоизма, то да, мы такие хорошие, нас обидели, и мы можем дуться, обижаться, не разговаривать, желать людям зла. Но что будет, если поставить себя на суд Божий? Когда окажется, что наша собственная обида, и неспособность простить человеку закрывает двери Царствия Божия. И человек совсем по-другому уже начинает. Он уже тысячу раз готов простить и забыть все, что было. Потому что по отношению к небесному, к Богу, все земное не имеет значения. Как и в книге Иова многострадального. Он многожды, как кто читал внимательно книгу, он много раз говорил, что я хочу спросить у Бога, потому что те испытания, те страдания, которые выпали на его долю, тяжело было нести. Он не понимал, за что. Но когда приходит в конце книги момент, когда он слышит голос Бога, то у него нет вопросов. Он говорил, раньше я слышал, теперь я вижу. И замолкай, потому что в присутствии Бога все земные проблемы они не имеют, не значат ничего. Если так говорит праведный и о многострадальный, то в этих словах мы тоже должны находить себе некое подспорье, опору для того, чтобы выстоять в земных наших каких-то скорбях. Потому что по отношению к Богу они не имеют ничего, никакого значения. Их значимость, которую мы так приписываем и раздуваем. Присутствие Бога и аж в преддверии вечности не имеют ничего. Но человек может поступить по-разному. И вот как сегодня люди находят в себе оправдание, почему они не верят в Бога. Или почему они не желают быть причастны к пиру Небесного Жениха, к Церкви? Потому что есть множество забот. И каждый себе находит, как Христос говорит, где сокровище ваше, там и сердце ваше. Действительно, Дому Владыка гневается. Он говорит, что ни кто из этих званых не вкусит мои вечери. Это страшные слова, потому что мы с вами все тоже званные. Мы вошли в лоно Церкви Христовой. Христос призвал нас в свет своей истины, призывает нас к небесных благам, на небесный пир. Отец призывает на брак небесного жениха. Господа Иисуса Христа. Но может оказаться, что период нашей жизни таков, что мы не соизволили явиться. И окажемся отлученными. Поэтому очень важно, чтобы мы понимали ценность этого. А в преддверии Рождества это, этот призыв еще более актуален. Потому что мы, как волхвы, должны прийти к этим небесным ясным, где лежит Христос. Прийти к неким подвигам, как Христос призывает, на некий пир, брак, увидеть Христа, явившегося, приготовить свое сердце, чтобы там обитал Богомладенец Христос, чтобы Он обитал в нашем сердце. Не только, когда мы готовимся и в сам день праздника, а всегда. Поэтому церковь воспевает не, и приветствует не Христос родился, а Христос рождается. Это некий вечный процесс в духовном плане. Он должен всегда рождаться в нашем сердце, пребывать там. Поэтому и канон Рождество Христово именно так и начинается. Христос рождается, славит. Так вот, для нас это тоже некий призыв. И церковь сегодня предлагает память святых правотец, тех, которые особо ожидали пришествия в мир Христа, которые, которые жили надеждой, как Христос говорил апостолам, многие пророки и цари желали видеть то, что вы видите и слышать то, что вы слышите, но они не сподобились вы Во время земной жизни, но ничего не потеряно в вечности. И начиная от Адама, Сив, Авель, Ной, Иофет, мы с вами вот Ной и Афетяне, наш правотец, Имеем Авраам, Исаак, Иаков, вчера за богослужением церковь предлагала имена этих святых на стихирах, на стиховне, в частности, на вечерние и на хвалительных на утренних, где перечисляются эти святые. Но печально бывает, что эти имена для многих не особо что значат. А ведь это жизни и судьбы людей, которые приуготовляли себя к встрече со Христом, ожидали пришествия в мир Мессии, пророчествовали о Нем, жили этим ожиданием. И какое была не радость, когда они Его увидели, когда Он сходит в ад и выводит оттуда души праведных, ожидавших Его пришествия. Это ожидание, как некая надежда, она сбывается. И мы тоже живем ожиданием встречи с нашим Господом. Потому что Господь и нас призовет. И нам нужно будет оставить, какое есть выражение красивое, юдоль плачевную, то есть вот этот дольний мир, чтобы пойти к горнему. Потому что этот мир и эта жизнь, эта жизнь полная скорбей, неприятностей и проблем. Человек здесь больше плачет и решает эти проблемы, чем радуется. Но мы стремимся к небесным. И вот идя путем, должны видеть в себе волхов, которые идут на поклонение, пастухов, которые ангелы призывают, спешить поклониться Богу младенцу, поднять, принять как бы некий подвиг шествия в то же время. Мы должны ощущать себя изванными, которых Господь призывает. И да, пусть мы, как сегодня Евангелие говорило, и хромые, и кривые, и косые, но Господь призывает с нашими недостатками, пороками, страстями, но желает, чтобы мы присутствовали, и мы не можем отказаться. Кто мы будем, если откажемся и не последуем за Господом? Поэтому сегодня и Евангелие, и сам день Правосудия побуждает нас к некой духовной решимости, к тому, что время приближается, осталось уже практически неделя, не так много. Следующее воскресенье и там понедельник уже Сочельник, во вторник уже Рождество. Пост уже практически прошел. И вот мы последние, как в последний час, в одиннадцатый, Господь призывает, придите в мой виноградник, порадуйтесь, и дам вам одинаковую мзду, и нам стоит потрудиться. Да, мы не находим чего-то общего между собой и святыми, но Господь призывает, они трудились с первого часа, но получают равные. Так и мы, может быть, последний момент, но Господь примет наши стремления, желание, пусть какой-то и слабый, но все-таки подвиг в той мере, в которой можем, им добрые дела творить, потому что мы ученики Христа. И вот в этот последний момент, образно скажем, запрыгнуть можно в последний вагон. Господь ожидает это время благодати. И будем благодарны Господу, что Он так долго терпит и так милосердствует о каждом из нас, призывая нас, желая, чтобы мы вошли в свет Его Божественной истины. А для себя скажем, что ну, хватит себя жалеть. Нужно больше решимости тому, чтобы послужить Господу, откликнуться на Его призыв и оказаться не просто среди званых, а еще и среди избранных сейчас отслужим за покойную панихиду всех вас. Благодарю за ваши святые молитвы. Благословение Господне да прибудет со всеми.